Насыщаюся, коли открыется хвала Твоя. Эту еще Твою душу я справую. Запоминаю. Виктория, Татьяна, Аня, Валентина, Мячеслав, Виктория, Петр, Эмилия, Викентий, Петр Тарасевич, Батура, Бойко, Калиновский. Просячи за их радости життя вечного у Володарстве Небесным. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем спасти эту наисвятейшую охрану. Spowiadajmy Bogu Всемогутному. I вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Благословишь Богу, благослови славу, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, Богородице небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне и народный, Иисус Христе, Пане Боже, Богородице Божий, Сыне Отца, яки берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами.
книги пророка Амоса. У ті дні Амасія, свята Стратея, сказав Амосу: «Разумці, иди, утекай в землю Юды. Там ешь хлеб, и там пророчь. А в Бетеле больше не пророчь. Бо святыня короля, дом королевства». Отказываючи, Амос сказал Амасию: «Я не пророк, и не сын пророка, бо я пастух и збиральник сокоморов. Але пан забрал меня от овечек и сказал мне пан: иди, пророчь народу моему Израилю». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухай, что говорит Пан Бог, и Он спокойно прощает народу и святых своих. Заправды я в избавлении близкое для тех, кто боится Его, и слава Божия будет жить на нашей земле. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность устроятся рядом, справедливость и покой поцелуются, верность вырастет земли, а справедливость будет возирать небеса. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Пан одобрит наше счастье, а земля наша даст свой плод. Справедливость пойдет и рады, и поставит на шлях кроки своей. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читание другого послания святого апостола Павла до Ефесов. Благословенный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас в Христе всяким духом благословения на небесах. Бо Он выбрал нас у Им перед творением света, как мы были святыми и безбранными перед Им и Богом. И Он предназначил нас для славления Творца Христа, поводле уподобания Своей воли, для хвалы Своей прославленной ласки, якою Он одарил нас во миловании. У Им мы маем искупление Ягоной призору, дарование предвинов, поводле богатой ласки Ягоной, якую щедро одарил нас во всякой мудрости и разумении, дозволивши нам познать таямницу Своей воли, поводле Своего уподобания, якое ранее поклал у Им для исполнения полноты часу, как объяснять все в Христе, то, что на небе и на земле. У Им мы были выбраны и предназначены огромным намером того, что все стесняет поводле постановления Своей воли, как мы, якие ранее сподевались на Христа, выйдя хвалы Его славы. У Им мы были почули слово правды, добрую новину прославления вашего, и поверили в Него, были позначены отпечаткой обетованного Духа Святого, який є задатком наших спадщин, для откровения Ягоного на пути для хвалы Ягоной величия. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Нехай сердце нашего Пана Иисуса Христа просветлит
У той час Єсус покликав 12 і почав висилати їх по двоє, дав їм владу над нечистими духами, наказав їм: не беріть у дорогу нічого, прочь, тільки хліб, ні хліба, ні торби, ні міді в пояс, але обуйте у сандали і не бравайте у сукня, бо прокат. І сказав їм: коли де угодите в дом, заставайтеся там, поки не вийдете оттуда. А коли в яким місці не приймуть вас і будуть слухати, не слухати вас, то виходячи оттуда, отразите пыл, что под ногами вашими, где доследчення супротив. И пошедшие они проповедовали покаяние и выгоняли шмат демонов, и шмат хворых намощали олеем и вылечивали их. Это слово Пана. Слава Тебе, Христе. Браты и сестры, Пан Иисус сегодня покликал 12, покликал куда? Не куда ждите, идите туда, покликал на себе. Как главное тут сказано, Пан Иисус покликал 12 о себе. И сегодня так само покликали говорит 12. Иисус Христос клича нас до себе. Не как Иисус Христос пришел до нас в нашу реальность, в нашу хворобу, в нашей тяжкости, в нашу ситуацию, в которой мы сегодня находимся. А Пан Иисус клича, как мы пришли до Его убоскость. Когда мы придем до Его сердце, уводим, отчим свое сердце на Его ласку, у нас все зміниться. А ми часто хочемо поміряти тут щось у нас не так, там хвороба, там екзамен, там є ще щось, там є виїзд. Пане Ісус, прийди сюди. Пане Ісус говорить, прийти мені. Неоднократно Пан Ісус уходить на гору и кличет на себе апостолов. Неоднократно Пан Ісус сидит на горе, и этой горе научая. И все им клянутся на Иисуса Христа. Народ тяжкости. То, что сказал, это самое тяжкое. Это сдается так, что с горки и прости, а наибольшее беспечно, наибольшее людей робится легкую травму, а вот видно, что общество не хорошо. Работают другие, стягнут, выкинут, на наготове решили и так далее, и так далее, и так далее. И все это было небеспечно в нашем жизни. Но есть говорит, кажется, нет. Я хочу вести в гору, как Иисус нам дается, что тяжко. Мы легко сопроводим учимся его вести. Зла, а тяжко нам учиться добра. А когда мы начнем учиться его добра, то потому что нам легче будет выходить через зло. Сегодня Пан Иисус кличет нас по себе. И Пан Иисус посылает, как кликает до нас, розных пророков. Сегодняшний вірш читання, который мы читали так само, несколько десяток дней тому назад, у день звичайный, с пророка Амоса, вельми важная, Амісь. Амос – это пророк. І він так само свята, Амісія. Свята, який предназначений був Паном Богом з роду святарського. Свята, який жив уже не поводле закону Божого. Не жил для людей, а жил для своей выгоды, для своего добра. Не лечился людьми, как только мне было неприемно и мне добра. И вы хотите, что до этого святара, который выводится с роду святарского, не были Якова, посылает Бог пророка Амоса. Этот пророк Амос не выходит с роду пророкского. Вот там не были прадеды здесь, прадеды пророками. Нет. Он звичайный человек. Когда засвідчить сьогоднішній отказ, коли поглядим, що скаже Амісія, читаю. Прозорці, іди, втекай у землю люди, говорить Амосу, Амісія. Там є хліб і там пророк. У Бетелі більше не пророк, бо він святиня короля і то королівство. Спосіб перспективний свята хоче откинуть пророка, не хоче вірити в слово, говорить, ти ніхто. Що ти прошу сюди робити? І про це скаже, так ладно, коли назове Амісія Амоса пророком, він скаже, я, яка покора пророка, я не пророк. І не син пророка. Ніхто мені своєго роду не був пророком. Я звичайний послуг. Я так само той, хто подразає свободу. Чи звичайні народи, звичайні працюють, що працюють. А і там покинув знаком. Так я прийшов і сказав, прежде читати Старий Завет, добре буде, що пророков люди не
правду про себя и про снизу. Не пророк собрать, не это вы хорошо, это вы знаете. Вот и сестры, что ведь важно у пророка? Иметь отвагу. Андрей Бликвер написал книжку «Психология бизнеса». В этой книжке подал несколько прикладов. Сразу прикладов из життя, які відбулися от 1983. Той сам год, когда родился. Штат Виргиния, США. Трагедия великая. Самолет взлетел и упал на мост. Погибло 78 человек, с того 4 человека, которые были на мосту. Что было причиной? После выяснения справы оказалось, что один из пилотов допоможный повернул голову и убачил, что рукавик турбины покрытый льдом вельми моцно. Не имел отваги сказать это другому пилоту, а сам при себе утешили, что зарегистрировали, как микрофоны не там были 1,5. Так что можно не расстроиться. Наоборот, не расстроиться. Может, его не расстроиться. И сам про себя 1,5 это слово постоянно. За что потом я жалел, что не имел отваги, поэтому вернуть увагу другому пилоту. Не хотел, боялся. Вот 1986. Что было там? Терен. Великая справа пришли технологи, поглядели, что одна из ущелок, одно из мест запсовала, резинка лопнула. Сказали, что не выдержит температуру. Они боялись звернуть увагу, боялись чему? Они не хотели, как лед был опознан, где опознан будет иметь консеквенции, что есть проблемы постоянства. Побоялись сказать, какие великие погибли все. Братья и сестры, что является трагедией? Когда мы боимся сказать кому-нибудь, что стекующий правду соправдную, что может сменить и помогчи человеку змінити своє життя, врятувати життя незвичайне, життя вічне. Хтось тобі сказав, так воля Божа, коли ви говорите. Ні, дурниці чоловіче. Дурниці чоловіче. Як все було так ладно, все було згодно з часом, а можна було б їх врятувати. А пророк наоборот закликає, а чогось більше? Для чого? Для життя вічного, чоловіче радіо. Як захотів почув, як захотів урятувати. Donald Keynes w kniżce Stwarić nieba napisał historię одного экскурсовода, такая была собралная в одном месте, когда экскурсовод вел шмат людей. Отвернулся до своей группы и сказал, маю для вас две новости. Одна добрая, другая кепская. Питає, яку і на початку хочете почути. Ну давай. Готую кепську на початку, а потім добре на слідуючу. Кепська то, що я не видим знаходиться. Не заблукали. Не видим, які не дав місці. А добренька. У нас добрая темпа, ходим, говорите. Браты и сестры, у нас так само добрая темпа ходьбы. Мы добрые девушки, такие направленные. Чего не заблукали в нашем жизни? Про это говорит сьогоднішній пророк, докладно учителям, якое ми прочитали. Как мы не заблукали, може у нас темпа добре, може добре себе відчуваємо, але чи добре не розриваємо? Чи добре змагаємося за своє життя вічне, в якому накликаємо? Чи можемо його прийняти взяти, коли нам дає? Софія Косак, письменница польская, жила за часов Другой світової війни. Шмат язнян
miała medalion, medalion miał 2 dna. Pod którym dno, za pozwoleniem biskupów, przynosi na jazdniam najświętniejszy sakrament. Komu świadczył? Miała u wязниcy tak samo człowieka, якому передавала найсвятейший сакрамент, і він заносив тим людям, які вже оставалися останні хвилини життя, яких поєднання з Паном Богом. І баба так само трапила у в'язницю, про якийсь момент її визволили, але ситуація сказала на те, що їй треба було втекати з Польщі і за межу. Ну і коли вернулася, це був час комунізму в Польщі, коммунисты приготовили вельми хорошее привитание, оркестр, навіть телевидение, прямая трансляция, как привитать эту великую письменницу, поважанную. А трансляция прямая не тривала долго, тривала только несколько секунд, когда вышла Софья Косак с самолету, одразу крикнула: «Я хочу вас привитать старопольским тысячным привитанием. Похваленный и прерываний. Jezus Chrystus, jak mocno komuniści Pana Boga, jak mocno z nim zmagali się. I rady skazała te słowy. Diabeł wypuszczony z łańcucha, zerwał się z łańcucha, jak pogryźć всіх, kogo można, jak ukraść Boga z serca człowieczego. Bracia i siostry, pokorna żeńczyna, когда разу ехал один из репортеров, как взять ее интервью, ехал 10, недолго не было раньше клиентов, 10 трошки не был уверен, куда ехать, заблукал, остановился, и уверенный старушки заблукал, где тут дом Зофии Косак. Косак, где живут косаки? Она отвернулась, показала дорогу, и он поехал. Когда он приехал, я его удивился. Оказалось, та самая женщина, она его там Зофия Косак, показывала его дорогу. В своей покоре не призналась, а не дочекалась такая человека здесь и там, сверху. Просим, как и мы, у нашей покоры умели принять Бога в наше сердце. Просим, как и мы, может быть, подобные до пророка Амоса, умели сказать правду, эту правду так само принять. І може не врятуємо комусь життя тут земного, але можемо врятувати життя вічне, що вельми важне, для чого кожен з нас потрібно. І Пан Ісус кличе нас до себе, а не ми маємо прийти до Його серця. Сьогодні ми тут есть, Він покликав нас до себе, как мы пришли и хотели окунуться в эту ласку Божию любовь. Вірування Бога, і просимо нас твориться неба і землі, усього вашого ім'я вашого, і єдиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святлого от святла, Бога справного от Бога справного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядет праворучайца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и якого даст не будет конца. Веру в Духа Святого, Анна и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял раз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, признаю один и прост,
для отпущения грехов, и шагаю в воскрешение помилуй, и життя вечного в будущем свете. На Аминь. Бога Отца, якому ми визнали нашу віру, завіром знесем наше супольне Просьбу і молитву за святий Костюл, где нам данно показано у свете справді сенс Христового учення, це просим. Выслухай нас, Пане. Святого Отца, так само до всіх біскупів, пресвітерів, проповідок, посвячаємо Матову і повіщань Євангелія, це просим. Выслухай нас, Пане. Верников держав один мудро виражали, існуючі політичні і економічні проблеми, це просим. Выслухай нас, Пане. Приймає Христа, та не повірив Його і знайшли Його неучення нас на питання, які не беспокоят. Це просим. Выслухай нас, Пане. За наших близьких помірних особливий спосіб Вікторія, Тетяна, Валентина, Вячеслав, Вікторія, Петр, Емілія, Євгеній, Вікторія, Алексей, Батура, Войка, Калиновський, Савродников, Прийом, Благодатство Небесное, це просим. Выслухай нас, Пане. За наших дітей, святіших, ярих, освящених, Христом наповнила нам радістю і спокоєм, це просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебя, Пане, слухай наші молитви, наповни нам дарами Твоєї небесної любові, брат Христа, Пана нашого. Аминь. Хранится на могиле Божией вашу, и вашу, хранится моим вкусом и правою, благословение, хранится моего сердца и очисти. Ай, мой Дух Святый, наполняй меня. Хранится на моих очей упашу, и упашу. Хранится моим вкусом и правою, благословение. Хранится моего сердца и очисти. Ай, мой Дух Святый, наполняй меня. Молитесь, как молю и вашу, як я принял Бог, Отец всемогущий. Нехай вам Бог прийме отряд из рук твоих на прославление и хвалу имя своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, глянь на скама дары Твоего костела, и терпени укроп и посилать Твоих верных, как примающие его и возрастали в святости брат Христа Пана нашего. Пане святый, Отче, всемогутный, вечный Божа, брат Христа, Пана нашего. Богом святости до грешного человечества народився спасник Марии. Раз свою ногу на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое мертвых восстание дал нам вечное житье. Тому знайомі архайони усі святые, мы обвещаем Твою хвалу, разотри устригаючи. Святый,
Тому в єдності з усім Костьолом у перший день тижня, але Єсус Христос у воскрес і спасав на апостола Духа Святого, брат Христа, просим Тебе, всемогутный Боже, освети эти дары красоту Духа Твоего, как они стались для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. John, когда добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи ломал и раздавал своим ученикам кашицу. Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано. Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom kaszicę. Jarejcie i picie z jego uśnie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka jest za was i za ludzi, gdzie pralita, dziela odpuszczenia grzechowych. Kreta czynicie na moim Panu. Kreta wielka tajemnica wiary. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего присягания. Wspominający śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, aferuje Tobie, Panie, w te życia i zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas wolnymi, jak zbierać Tobою i służyć Tobie. Oto namówił Ciebie, abyś w nas, wpływających w ciele i krov Chrysta, Duch Święty zabrał upadną. Pamiętaj, Panie, zamiast rozsieją po всем świecie, udoskonalał Bogi razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i усім духовенством. Pamiętaj tak samo prawratą sióstr naszych, jak odpłynił nadziei na воскрешение, i prosi, kto łasce Twojej duszą z tego światu i dozwolił uważać światło oblicza Twojego. Prosim Ciebie, zmiłuj się nad усіmi nami, jak my zasłużyli udział w życiu wiecznym, w jedności z Najświętejszej Bogorodicy Panny Maryi, ze świętym Józefem i Ewraimem, ze świętymi apostolami i всеми świętymi, jakie sprawiedliwie podawali Tobie, każdymi ich chwalili i prosławiali Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Ja Chrystowi u Chryście, Tobie Boże Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, вся ваша и хвала, разум всех, и вечная. Молимся, дай Царя Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в скорбную, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, слава Царуся Господа, дай ласкава с упокою души нашей, да положи нам милосердности Твоей, как мы были совсем вольны от греху, и заховали всякого неспокою, чака исполнения счастливой надеи,
и притча спасти нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Проси, не зважай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь составы зонда Твоей воли, одарите вас супокоем и едностью, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Супокой Павла, яхай завсёды будет с вами. Делайте ближнему знать супокою. Браnek Boży, boś той, хто бере на себе грехи світу, благословленный я покликали я на вечеря уною. Аминь, не бабки, как ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Божа, как дякуючи делу святых сакраменте, у нас узрастал плен избавления пред Христа Пана нашего. Понеділок 15 липня успомин святого Бонавентура, епископа и доктора Костела, 16 липня во вторник успомин Найсвятейшей Панны Марии с горы Кармель, так званой Мати Божией, Шкаферной. Наступная неделя инвестиционная, всех яры складывания, предназначенные на будову, за что щиро дякуем. 16 липня это в этих авторах святой Имши вечеровой не будет. Будет только святая Имша о 8 годин раницы, отправлена во всеинтенсивство в правдоступництво святого Архангела Михаила. У каждый день нашей таблицы кривая адорация Пана Иисуса у Найсвятейшем сакраменте. Авторов нема, все остальные дни от 14 до 19. Дякуем за мирование на будову, за спелую правую литургичную тем, кто прибирает таблицу и кто дежурит. Помолимся за то, что на этом дне святкует дни наречения, именины, юбилей, кто чакає и народил детей, за добродеев гражданцев нашей парафии, так само много добродеев ведомства Божией санктуари, Божьей милосердности, каждый из нас нарушает поступку Матери Божией Твоей, обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших подрывов не погорчай молением нашим, и от всякой злой природы выбавляй нас Господи. Анна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, содержальница наша, ты заступница наша, сыном своим нас поедай, сыну своему нас заручай, сыну своему нас отдавай. Доброе у нас церковь души, какие не замыкали. Примите Божие благословение, как Бог благословляет, говорит, потребует нас, и доброе, что есть. Пан с вами. Ясно вас благословляет Богу всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в славе Христа. Нас узнаний, узнав говоря, сударь спокусы и ласка Бога Духа, покорно просим, някая вознищий Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь в пекло шатана и ищи злых духов, якие нас будут смирить по свете. За наших близких помилуй, молились о Божьей Святой Имя, но Панский состава Пани Марии. Издышала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вот я, слуга Панская. Нехай мне станется поводле Твоего слова. Дай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. А слово сталося телом. И поселилась между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Молись за нас, Святая Богородица. Остались мы годными обетованием Христовым. Молимся, всемогутный вечный Боже, просим Тебя, увидим наше сердце Твою ласку, как мы познавши красотерское звествование уцеловления Христа Твоего Сына, празднуем Его и крышку изрезанные, до хвалы у воскрешения враз Христа Пана нашего. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому. Я была справедливая и завсёды, и на веки вечная. Аминь. Добрый Jezu, наш Panie, Дай им вечное спасение. Ducha odpoczywając usłuchuje wiecznym,
Amen. В наступную неделю будем освещать Бога, вот мы можем привести процесс бывания Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу честь и хвала вечно, хай будет вечно Иисусу честь и хвала. Хай будет честь и хвала и прославление Иисусу честь и хвала вечно, хай будет вечно